Привез 3 братьев, черный воз в обитель, и просил за них ангел-хранитель не обидь. Говорил он, ведь для нас сирот Господь один родитель. Раз так, так я пошел на тот свет проводить их. Стреляй, Васек, стреляй, не бойся, по-другому, увы, мы не разойдемся. Всем доброго времени суток, дорогие друзья, вы на канале Лайтовый Channel. Сегодня очередное видео, как я вам обещал, будет новый выпуск в начале года, так скажем. И это видео было снято до ДТП. Кто не в курсе, я попал в ДТП. Сразу могу сказать, что много вопросов: чё, Саня, как там Пантерка и тому подобное. Ну как Пантерка, просто стоит и ждет запчастей, так скажем. Очень много вопросов по поводу запчастей. Саня, расскажи, где ты будешь брать запчасти, будешь ли ты ее восстанавливать и тому подобное. Да, я ее буду восстанавливать, потому что я уже без нее недели 2, наверное. Честно представляю, будто я ее продал куда-то, и знаете, на душе такое себе вообще, то есть не хватает. И это значит знак, это знак то, что нужно ее восстановить. И там мы с вами, кстати говоря, посмотрим, будет ли она хуже или же наоборот лучше. Поэтому многие говорят, вот после ДТП машина уже не такая и тому подобное. Мы поглядим, мы поглядим. Это АвтоВАЗ, а лучше АвтоВАЗ всегда можно сделать, поверьте мне, на слово. И, конечно же, все зависит от мастеров, а мастера-то там опытные. И по названию вы уже догадались, в этом выпуске будем устанавливать задний плафон люкс. Ну и так по мелочи коврики закинем. Кстати говоря, много вопросов по поводу ковров. Вот в этом выпуске как раз таки я вам покажу, что такое реально топовые ковры. И очень много вопросов, очень много. Саня, где ты будешь брать запчасти на Пантерку, восстанавливать ее и тому подобное, потому что оригинал в наше время реально очень трудно найти. А заказывать запчасти я буду в интернет-магазине Time Turbo. Полностью на их компонентах будет восстанавливаться Пантерка. Вы скажете мне, почему именно там? Да потому что это реально серьезный магазин, который на рынке уже немалое количество времени и показал себя с лучшей стороны. И я выбрал именно его, потому что я в нем уверен. Запчасти будут. Ну, увидите сами, я все вам конкретно покажу. В данном магазине огромный ассортимент от винтика до двигателя. И также не забывай про мой промокод Лайтова, который даст тебе 7% скидочку. Ссылочку в описании оставляю, заказывайте в правильном магазине качественные запчасти. Данный выпуск снимался в лютый мороз, я не помню, сколько было градусов, но сейчас вы почувствуете, что такое сибирская зима. Сейчас сделаем опять же движухи. Сегодня гаражные движухи, кстати говоря. Я думаю, вам это зайдет и будет кому-то полезно, так скажем. Сегодня хочу позаниматься именно в гараже. Давно там не был, ничего не делал. Поэтому сегодня заряжаемся. Пантерка сейчас выглядит именно вот так. В принципе, нормальненькая, чистенькая и так далее. Но, опять же, вчера был жесткий мороз, минус 32, минус 36. И я вчера снимал видео, как я ее запускал именно в такую погоду, именно когда холодно было. Сейчас я ее запущу, как бы, я думаю, на изи она запустится, потому что сейчас не прям сильно холодно, солнышко там, как бы нормально вообще. Ну, сейчас запустим, и я вам покажу кадры именно с вчерашней истории, так скажем, какие были вчера движения. Где тут мои эти? Вот. Так, открываем. Оба, тяжело открылось. О. Вот сюда садиться не хочу, очень холодно, бля. Так, начнем. Ой-ой-ой. Сцепление выжимаем, чтобы движку, конечно, было легче крутиться и так далее. Минус 29 всего лишь, ну, я говорю, вчера было холоднее. Ага. Ну, в принципе, неплохо. Я считаю, нормально она запустилась сейчас. Не так тяжело, как вчера. Вчера очень тяжело было. Но многие у нас в тайге есть группа, то есть многие пишут, что прикурите, пацаны, надо срочно прикурить, потому что не могу завести машину. Ну, сами понимаете, в Сибири живем, но Пантерас — это сибирская машина, она уже под Сибирь, короче, сделана, все, 100%. Поэтому запускается вообще на изи. Ну, вчера ночью. В общем, держите кадры вчерашней истории. 300 раз это показывать я не хочу, смысла нет, поэтому держите. Бах, просто глядите на этот мороз. Жесткий. Чувствуете? У меня просто он топотули конкретные вообще. Просто бах. В деревне все равно, как двигаться вообще. Без разницы, хоть в валенках. Короче, сейчас будем делать холодный запуск. У меня, кстати говоря, автозапуск не работает после прошивки приборки. Я это в ютубе говорю, кто смотрит меня в курсе. Мне надо перепрошить, поэтому мне приходится выходить и прогревать ее. Это очень неудобно на самом деле. Но сейчас будем запускать. Бах. Так, падаем. Бах. Ой, ботинок как застрял, блин. Пробуем. Минус 30. Как бы стабильно. Ага. Ну, я бы не сказал, что тяжело. Ну, понятное дело, что тяжело. Да, речи нет, но что есть, то есть. Как бы запускается нормально. Сейчас, кстати говоря, гидрики послушаете. Многим интересно, какая на морозе у меня вообще там они себя чувствуют. А это что такое? Я что-то не понял.
Опачки. Ага. Короче, мне кажется, из-за мороза или что, я не знаю, какая-то катушка отъехала. Прям двигатель трясет немножко, на самом деле, как будто один цилиндр вообще не работает у нас. На холодную, когда очень холодно, я как понимаю, какая-то катушка что-то заморосила, что ли. Я сейчас перезапустил автомобиль. Все, сейчас чек пропал, и она работает очень ровно. То есть на холодную, конечно же, в такой мороз ей очень трудно. Поэтому... О, видите? Сейчас его не трясет, ничего. То есть в этом плане что-то, короче, мороз как-то влияет. Подкапотка грязная у меня какая-то, если честно. Но мыть я точно сейчас ничего тут не буду, 100%, прям миллион. Потеплее буду делать вещи. Не, ну так-то в общем и целом Пантерка приучилась к морозу. Так-то, если рассудить-то, смотрите, ну просто я вообще без разницы. Какой мороз-то. Минус 50, тест-драйв давай делать, говорит. Бах, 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 бах. Сейчас чек, опять же, видели, да, немножко что-то пару раз моргнул. Это из-за того, что сейчас минус 32 получается, холодно. Из-за этого двигатель не вывозит. То есть мне пацаны отвечали и говорили, что это норма, кто в Сибири живет. У всех так абсолютно. После 30 градусов, даже минус 25, вот такая фигня начинается. То есть надо просто тупо перезапустить машину, и все будет хорошо. Именно на морозе. Пацан писал, что катушки менял, не менял. Все то же самое на морозе. Катушки у меня реально нормальные. Недавно вот выпуск, когда я гидрики менял, мы проверяли. Они были в хорошем состоянии. Одну я поменял, какую-то там поставил, ноунеймовскую. Но суть в том, что она рабочая, не прошита. Поэтому это особенность такая. Мы опять выяснили такую особенность у Приора. Поэтому я думаю, нормально. Но сейчас она не троит, ничего, пару раз чек моргнул, пару раз. Сейчас я также пока держу сцепление, чтобы двигатель более-менее нормально работал, ну, легко крутился. Вот, сейчас скоро уже буду отпускать сцепление. Я еще раз говорю, скоро я сделаю автозапуск. Я очень жду это, очень жду реально. Вот жду этого мужика, потому что я температуру выставлял, она запускалась. Этот момент, если кому интересен, что у меня именно конкретно с автозапуском случилось, пишите комментарии, я, в принципе, могу подснять, если кому-то интересно будет. Ну, я считаю, из-за того, что я прошел приборку, и он там что-то эквалайзер или что потерялся. Ну, это мое личное мнение. Вот, так что такие моментики. Сейчас, конечно же, мы прогреваемся, и мы начинаем движение в сторону гаража к моему знакомому. Но, опять же, я так думаю, сейчас прогреемся, и надо двигануться по городу, да? Ну, как... Так, двери закрыть что-то. Надо двигануться по городу, потому что, ну как без этого-то, а? Ну от первого лица же надо, ну что же вы любите эти движения, ну что, ну как что, кого я спрашиваю. Поэтому двиганемся до гаража и... О, испугался, думал, скол. И там начнем движуху, я вам расскажу, чем мы будем сегодня позаниматься. Ну опять же, вы там, наверное, судя по названию, уже догадались. Оба, вот. Вот этим будем заниматься, понимаете? Вот этот момент меня накаляет. И не хватает сюда этого плафона. Очень сильно будем сегодня устанавливать. Ну, опять же, я вам чуть позже все это расскажу и покажу. Ну, реально, вот... Ой, Пантера, давай. Отпускай сцепление. Оба, видели? Маленечко эти обороты упали, потому что чуть-чуть тяжело. Ну, да, коробка, конечно, немножко... Ну, как немножко? Замерзла, что сказать. Вот, не, ну вы посмотрите просто, как она дымит сексуально. Мне прям это очень нравится. Сосульки еще такие висят. Ну реально очень нравится. Согласитесь, прям классно. С двух труб равномерно. Ай-яй-яй, ну просто сочно. Так, ладно. Бах, ну что, все, мы зарядились Пантерку. Нет, прогрелась, как видите, уже там 60 почти. Или сколько, 70. В общем, нормально. Сейчас более-менее, смотрите, тут прям это... Снежок прям блестит. Ну, не снежок, а это то, что замерзло. Так, сейчас мы, конечно же, будем заряжаться в гараж. Но прежде чем заряжаться в гараж, нужно, конечно же, включить музончик. Треки мне реально очень прям зашли. Но я их давно слушал, как бы. Сейчас в последнее время опять начал слушать. И кому зайдет, тот тому зайдет, как бы. Я думаю, есть ценители. О, колоночки, именно колоночки, а не динамики. Эти динамики пристыли. Так, выдвигаемся потихонечку. С этого места очень-очень тяжко, на самом деле. Мне выезжать. Давай. Оба! Оп. Ой, сука. Вообще невозможно просто. Оба. Хорош. Оба. Нормально дело, нормально будет. Погнали. Давай, тетя, давай. Учимся. Ой, солнышко, как жестко. Ой,
Ой, скользко еще. В общем, смотрите, сейчас двигаемся в гараж. Там у меня знакомый. Я ему сказал: Никитос, давай сделай красиво печку так, что просто мы... Ой, что, замерз, что ли? Печку так, что мы просто в футболках ходили. Я прям обожаю, когда на улице, знаете, прям морозик такой хороший, а ты в футболочке в гараже движение наводишь. Я считаю, это очень круто. Вообще, ну мне прям нравится эта тема на самом деле. И как раз Пантерка сегодня постоит маленько, отогреется, потому что сегодня крайний вроде как день морозов. Ну, уже минус 28 тут сверху. Ну, завтра будет минус 25, и уже прям хорошо. Вот сегодня отогреется, чтобы чувство себя... Короче, чтобы в чувство пришло, так скажем. Вот, так что сейчас вот потихонечку двигаем. На улице что-то никого особо нет, все дома сидят. Воскресенье. Мне сегодня, кстати, надо до вечера все это сделать. И по поводу, что мы будем делать, очень много чего по мелочи хочу сделать. Я думаю, чем-то я вам даже помогу. Не то, что вы просто будете смотреть, а возьмете так же и сделаете. Вот, так что... Ой, что за трек вообще? На землю галоген и ослепляет арестантское лицо. Но я за 10 лет привык к его лучам. Затасковал я по столичной зиме. Но я за 10 лет привык к его лучам. Здесь к свету быстро привыкаешь на тюрьме. Затасковал я по столичной зиме. Колючей проволоки каменный забор. Как надоело мне смотреть на это, блин. А в белокаменной воздвигнули собор. И говорят на общаковские рубли. Вот как откинусь, закажу себе билет. Там полечу, там приоденусь хорошо. Последний раз я был в столице 20 лет. И то как... Ой-ой-ой, вы смотрите, что тут творится-то. Смотрите, как печечка движение наводит. Ой, хорош, Никитос, хорош. Так, сейчас я пойду. Сейчас газану, он сразу поймет, что Саня приехал. Опа. Сейчас я пойду, узнаю, что там, какие движения вообще. И залетаем. Черный блокнот, черный автомат. Это черный цветок, брат, черный цветок. Черный квадрат, черный раб и черный человек. Две колоды черных карт. Черный блокнот и черный автомат. Это черный цветок, брат, черный цветок, брат, черный, да, черный. Так, ну что, все, зарядились мы, значит, в гараж к Никитосу. Реально прям атмосферно. Я думаю, эту атмосферу я вам передал сейчас. Ну классно, круто вообще сейчас. Печка, это просто бомба, реально. Посмотрите, какую он печку забабахал. Я вообще кайфую. Ну, знаете, дома такие печки стоят. Просто еще раз покажу вам. Смотрите, просто все дымит. Все хорошо, угорел. Чик-чик. Тепло, реально, очень тепло. Сейчас курточку уже буду снимать. Вот, так, собственно, Пантерос, вот он стоит, да, у нас тут. Это балдеет, кайфует. Сейчас отогреется немножко, чтобы поприятнее было работать. Она вся, знаете, такая прям холодная, прям вообще, ну, холод конкретный. Так, сейчас я потихонечку буду вытаскивать то, что я сегодня хочу сделать, собственно. Так, шлепс. Ага. Так, вот на пакетик, значит. Этот пакетик мы сейчас вот сюда и положим. Здесь лежит, сейчас раскидаю все. И, собственно, вот она, моя коробочка. Хорошенькая. Да? Ой, что вот, не замерзайку, видели, да? Вот она вам, не замерзайка просто. Минус 30 и все, и до свидания. Пускай здесь стоит.
Так. О, тряпкой просто можно кому-нибудь вот так по лещам просто надавать. Домой все занести надо, я все забываю на самом деле. Так, сейчас коробочку вытаскиваем. И покажу вам, что, собственно, в ней находится. Так, собственно, коробочка, давай-ка сюда, к папочке, оба. Так, аккуратно, чик-чик-чик, чик-чик-чик, оба. О. Так, сейчас делаю распаковочку. Так, значит, погнали. Оба. Вот она, родная. Знаете, что это, а? Вот вы знаете, что это? А это, конечно же, ковры, потому что вот сейчас я даже не буду пока показывать, что я за ковры взял. Вот эти ковры, сейчас я достану. Никитос, у тебя же есть пылесос, да? Да. Надо, короче, вот этот... Единственное, что мне не нравится в этих, помните, я вам говорю, что едешь, когда, допустим, после дождя или еще как-то, просто вот так вот ногой, и звуки такие вообще беспонтовые. Это 3D, они как бы нормальные, да, я их продам в любом случае, есть ценители. Задние, они вообще в идеале, вот эти вот задние ковры, они в идеале. А впереди немножко как бы потрепала их жизнь. Собственно, вот такой вот ковер у меня 3D-шный. В принципе, он неплохо, но единственное, что мне не нравится в нем, он оставляет вот эти вот, как они, липучки, короче. Вот, а так он как новый тоже, в принципе. Ну, я думаю, кому-то залетит, и кому-то я в любом случае продам. Если кому нужно, пишите, сейчас я их положу сюда все, вытащу и покажу, собственно, новые, какие я хочу сюда закинуть. Я реально их давно хотел, прям очень давно. Вот. Поэтому сейчас будем делать вещи, так скажем. Убрать тут маленько. Так, 4 убираю, там уже показываю. Что... Вот, смотрите, это вообще нульцевая, просто нульцевая. Вот, Лада, Приора, Баратекс 3D-шная, если что. Оба. Вот так вот, сюда. Так, смотрите, вот тут тоже, вот она, нульцевая, ну, реально, прям новая. Так, это сюда. Так, сейчас я вам покажу, что за коврики я взял вообще. Коврики салона, ковры, держатель на 30% больше воды и грязи. Сделано из резины КС-20. КС-20, я уже давно эту фирму полюбил, на самом деле, реально очень нравится. Прям ребята молодцы, это наши пацаны. Есть СС-20, а вот КС-20 эти наши, если что. Но реально, мне прям нравится. Шлепс. В общем, смотрите. Вот он коврик, да? Суть в том, что они резиновые, то есть они не будут такие звуки издавать. И здесь тоже не будет ничего оставлять за собой, как, допустим, те коврики. Вот мне в этом плане очень нравится. Так, это вообще для Приора, нет? Лада Приора, да-да-да, все. Вот, так, сейчас всех достану. Это раз, это два, это заднее движение. Смотрите, здесь бортик есть, да? Лютая тема вообще. Так, бортик, значит. Оба! Это у нас водительская. Слушайте, ну сейчас я закину, мы посмотрим с вами, как это все будет выглядеть. Но они совсем другой формы. Вообще другой. Сейчас глянем. Цвета тут маловатый. Ну, все же. Обачки. Ну, слушайте, прикольно. Прикольно на самом деле. Классно. Черный, все четенько вообще. Сейчас я сяду. Блин, ну простые резиновые, но, знаете, круто, классно. Сейчас везде накидываю коврики. Вот я закинул, вам, наверное, тут плохо будет видно, но потом днем я вам покажу. В принципе, неплохо на самом деле. Классно смотрится сейчас с той стороны. Вот, с этой стороны, тут, как бы видите, немножко это не позволяет двери открыть, но ничего страшного, главное, чтобы та сторона полностью открывалась. Вот, собственно, вот, смотрите, вот такие движения. Вот я Никитос сказал, Никитос же электрик. Я вообще не люблю эти проводки, там что-то с ними, там, балдеть. У меня вот подсветка вот с этой стороны не работает, потому что там провод оторвался, его надо закрутить. Коврики заряжены, так скажем. Едем дальше мы с вами. Так, что у меня там? Вот это вот запчасть. Я могу сразу сказать, что я собираю хороший такой выпуск, прям очень достойный. И он как бы не бюджетный, поэтому я его пока еще не собрал, и по частям покупаю помаленьку. Вот это пока, пускай здесь лежит. Я вам потом это все расскажу и покажу. Вам зайдет, я думаю, очень сильно. Эта доработка прям очень сильно. Сегодня мы еще будем делать, конечно же, плафончик, как я вам говорил, плафончик. Сейчас, оба. Ой, роднуля, вот она, роднуля. Так, сейчас пока это отложим. О, я только сейчас увидел, смотрите, как она вообще палится. Оранжевая, чик-чик, вообще просто сочно, а.
Кто бы что ни говорил, именно такое сочетание мне нравится. Это значит значок на руль. С рулем буду решать вопрос пока временно с этим, потом другой буду ставить. Еще раз говорю, надо будет решать вопрос. Наверное, не в этой серии, но все же. Собственно, как я вам говорил, я делаю приору под люкс. То есть она у меня с 2017 года была норма плюс, получается. Не было обогрева лобового и там под... Ты что? Лобового обогрева не было, я поставил, установил. Ну, в общем, все это на канале есть, что, как я устанавливал, делал под люкс. Круиз, не круиз, все там есть. Для люкса не хватает именно конкретно плафона заднего. Но, опять же, есть большое но, то, что он белый, да. Сейчас мы возьмем и просто тупо покрасим его. У меня есть краска, да я не знаю, просто тупо обезжирим и покрасим. Здесь ничего такого больше делать не надо, потому что я пластик красил. У меня такая краска, вроде как акриловая, ее не надо лаком покрывать. Вот возле печки повешим, пока будем снимать потолок и тому подобное, и она уже высохнет, я думаю. Вот эту маску тоже возможно бы задуть, как-нибудь задуть бы. Вот здесь тонировочные, да, какой-нибудь, блин, не знаю. Наверное, это не получится сейчас. Но вот это мы в любом случае сейчас будем задувать, так скажем. И для того, чтобы подключить, естественно, нужно будет провод. Кстати, Никитос, у тебя провода нету, да? Надо будет покупать идти. Ай, забыл вообще. Короче, нужен будет провод, чтобы оттуда притянуть его сюда. Ну, как бы не вопрос, маленько-то надо, метр, может, даже меньше. И также нужен будет вот такой штекер, естественно, чтобы подключаться именно к нему. Что-то он как-то сделан. Ну ладно, разберемся. Вот, собственно, вот этим сегодня мы будем заниматься с вами. Я думаю, ну это, знаете, тоже не 5 минут. Мне до вечера точно будем тут. Пока это сделаем. Так, и еще сейчас там освободиться, я вам покажу моментики. В общем, смотрите, суть в чем? Сейчас фонариком. Видите, я здесь убрал пластмасс. Почему? Потому что у меня вибрация от выхлопа, походу, что ли, небольшая. Вот смотрите, потолок. Ай-яй-яй. И вот провисший, видите? Вот, я сюда плафон сделаю сейчас, и будет вообще идеально. Собственно, он у меня издает какие-то непонятные шумы, хотя я виброй закидал. Я еще виброй его жестко закидаю, прям жестко, еще доработаю в этом плане. Вот, и будет, я думаю, неплохо, нормально. То есть такие моменты сейчас, почему я и взял виброизоляцию. Это абсорбер, он мне понадобится тоже. И виброизоляция, ну тут как бы ничего особенного нет, просто вибра, просто закидаю. И также взял вот такую краску, она очень лютая, я ей красил колеса, чтобы вы понимали. И колеса, как вы видите, до сих пор просто как новые. Ну реально, просто реально можно обновить, конечно. Я буду такой краской обновлять, вот Black Fox называется, если что. Краска хорошая. Когда я буду выпрямлять диски, я их заново покрашу баллончиком. Вообще изи катка на самом деле. Даже не буду деньги давать такие большие, что мне там покрасили за 9000. Потому что смысла я особо не вижу. Вот, значит, сейчас пока я вот сюда куда-нибудь поставлю, не возле печки прям, конечно, вот здесь пускай стоит. Что еще? Ну у меня 2 баллона, это целый. Ну того хватит, я думаю, конечно, хватит. Единственное, вот внутрянку хочу вот тут затонировать как-нибудь, было бы вообще прекрасно. Вот, значит, вот такие пирожки, что я могу сказать, такие пироги. Сейчас будем заниматься, балдеть, кайфовать от процесса, так скажем. Ну вот снимать потолок, это тоже, знаешь, не так прям кайфово на самом деле. Так, вибра пускай вот здесь лежит. Вот, так что сейчас пока все это приготовлю. Ну, потолок, как снимать потолок, я, наверное, не буду вам показывать, потому что я уже это снимал. Какой смысл? Никакого смысла нет, если кто не знает, зайдите на канал, там поглядите, ничего сложного нет вообще. Везде подсветочка ног, короче, работает. Здесь. И там у меня провод оторвался, сейчас провод как раз сделаем, там чик-чик зафиксируем, все четко было, чтобы. Так, собственно, так как у нас мороз сейчас, ну, пластик это как бы ничего, вот она, акриловая краска, естественно, обезжиривается весь этот момент, и потом красится. Сейчас я в 2 слоя дам, пока я буду разбирать и тому подобное, за счет печки она высохнет 100%, как бы тут вообще без вопросов. Естественно, надо стряхнуть все эти моментики сейчас вот так. Стенка, ничего страшного, Никитос тут будет все обшивать, если что, поэтому нормально, погнали. Первый слой легенький такой даю. Все, она сейчас маленечко постоит. И потом уже, ну, слой 3, наверное, сделаю. Я вам говорю, это будет как с завода, вот прямо увидеть. Куда, что ты делаешь? Подожди, нет. Она взорвется. Да не взорвется. Стой, подожди. Дай маленько пусти. Ну, стой сам тут. Я вошел. Так, ну что, движухи продолжаются, гаражные у нас. Йоу, Санек, приветствую тебя. Так, короче, смотрите.
Начал откручивать, но я не буду показывать, потому что темно, во-первых, и зачем это вам нужно, как потолок снимать, ничего там сложного. В общем, это все откручивать. Сейчас нужно мне дать еще один слой. Видите, как бы застыла краска. Застыла. Застыла пускай. Ну, высохла, ладно. Мы же колхозники, пацаны, что нам? Сейчас заколхозим. Делаем второй слой. Так-то вы видите, что это вообще заводская тема получается. А сейчас начнут, о, ты заколхозил, я все четко делаю, я так красил весь пластик в машине. Он у меня в идеале, я вам сейчас даже покажу одну. Сейчас я снял стойку одну. Вот она, эта краска, смотрите, как она блестит. А? Вы закажете где-либо закажете, у вас не будет так она вообще чувствовать себя, нежели как у меня. Сейчас весь пластик сюда, кстати, сложу. Оба! Оба! Погнали! Дженс. Собственно, вот он, слой еще дал. Еще слойчик, я думаю, да. И будет в идеале. Поэтому сейчас я тут сидухи буду откручивать. Кстати говоря, ну-ка, никто скручи свет. Смотрите, тут какая красота сейчас у меня. Оба! Ну как вам такое? Ну там не работало, потому что у меня там этот провод. Вон перед. Ну все отлично вообще, все в идеале. Сейчас еще потолок сделаем, но я вообще буду радостный. Так, и еще моментик, видите? Почему-то она... Там я еле-еле сделал, и то надо сейчас опять поправить. Здесь, когда сидушку вот так туда-сюда делаете, единственный минус этих... как они? Обивок, короче, что вот это вылетает. Сейчас мы попробуем что-нибудь придумать, чтобы она не вылетала, чтобы вообще был космос. Так что делаем вещи дальше. Так, в общем, что, какие делишки? Вот он у нас потолок здесь, звездное небо. Кто не видел, посмотрите на канале, есть, как мы делали, очень муторно. Сейчас как бы трудновато будет, в принципе, сделать вот этот момент. Видите, вот здесь плафон должен быть, то есть вырез есть, да? Нам нужно вот это дело переместить. Вот, сейчас будем думать, как это сделать. Перемещаем все это и, собственно, ставим плафон, потому что в любом случае он нам будет мешать. Ну, думаю, нормально все получится у нас. Переместим как-нибудь, что-нибудь придумаем, надумаем. Так, второй момент. По поводу плафона. Плафончик висит, все покрасил, высыхает. Пока мы эти моменты делаем, все нормально будет, высохнет. А третий момент, это хочу его притонировать, да. Но опять же, я не знаю, сейчас пойду в магазин за проводом. Если найду тонировочную, эту пшик-пшик, то будет хорошо и перед затонирую. Если нет, то плохо, короче. Ну ладно, это как бы мелочи. Вот, все в процессе, все двигаем. И по поводу, вот, видите, я здесь виброй закидал, еще, наверное. Но хотя вот это вообще никаких звуков не издает, оно так тяжеленько сейчас стало. Вот. Если что, еще что-то надумаю, придумаю, сделаю. Так, пока Никитос там вырезает все эти моментики, там ничего сложного, я пока хочу заняться шумом, который у меня остался здесь. Так, собственно, я не понимаю, то ли полка, то ли что, но я знаю точно, что вот это вот пластмасс, да. Здесь я закидал вот так вот виброизоляции. Вот это вот как-то плохо я тут заклеил. Но я думаю, сейчас тут еще вибру накидать. Вот здесь участки сделать. И вот здесь я сделаю абсорбером. То есть, чтобы металл, то есть пластик об металл не задевал. Я думаю, тогда проблема точно исчезнет и вообще будет тут тишина у меня. Потому что не было никаких моментиков, а тут, видите ли, появилось. И мне это очень не нравится. Поэтому сейчас буду убирать, исправлять, так скажем. Здравствуй, сын. Как у тебя дела? Нормально все? Просто что, хочу с тобой поговорить. Знаешь, ну, про музыку. Музыка, она должна, знаешь, быть от души. Как говорится, звенеть. На старых закоулках прошлого стреляют сиги, да. Ветер мне в лицо, в наушниках валит нигер. Живем как дышим, живем, курим и пишем. Новые тачки, но все-таки старые пижи. Старые кроссы, родители старыми стали, да. Есть вопросы, острые меняю местами. Жили борзо и жили небогато так-то. Я не приукрасил, друг, язык фактов. Мосты, этапы, и нахуй нужны автоматы. А ты не вряд ли кому-то нужен, кроме мамы. Так, в общем, закидал вот эту вибру, еще тут нету смысла уже, я думаю, ну,
хотя кусочек еще вот так вот сделаю. В небе кружат птицы, смотрят, как мы ломаем. А я в их лицах не вижу ни крупицы правды. Я разложил себя на полках пыльных однушек. Пепельницы, кофе, душ, но мысли потушим. Научился слышать, я научился слушать. Шум в ушах звучит ночью выхлопом пушки. Ну, собственно, здесь уже реально, уже смысла нету никакого. Он уже вообще уже такой прям добротный, нормальный, тяжеленький. Сейчас по кантику буду пискать абсорбер 100%. Я думаю, это точно поможет. А пока что, ты денег-то. Пока что тут движуха начинается, то есть вырезание, вот видите, тут происходит вырезание, оп. Супер ровно, да, Никитос? Никаких вопросов? Ну. Не будет никаких вопросов. Ладно. Вот, собственно, делаем дырдочку. И там в процессе тоже надо будет переносить, там уже покажем. Чё КВ? Добро пожаловать на шоу заблудшей души. Займите все свои места, давай поспешим. Тут покажут фильм, который я сложил. Если торкнуло, не напрасно я пожил. Мечтами я на море, но петляю ночью. Настроение пиздец разрывает в клочья. Фамилия и имя, я оставляю прочерк. Сегодня время нас проверяет на прочность. Это не кино, но у всего есть сценарий. Давай сохраним эту тайну между нами. Я петляю между днями, дворами, домами. Я по-прежнему живу, и внутри горит пламя. Это не кино, но у всего есть сценарий. Давай сохраним эту тайну между нами. Я петляю между днями, дворами, домами. Я по-прежнему для вас под струны гитары. Меня заклинило и чувства ранят на живую. Я проживу напропалую, не достану пулю. Тащит все на дно, и ты тут на один собой. Себе вопросы, господи, я так ошибся, сори. А любовь штука опасная, развязки нету. Я объясняю, как могу, но не слышать сюжета. Когда-то по любви с полуслова понимали. Сейчас идешь с бумагой в суд, половине деталей. Так, собственно, что могу сказать? Все, сделал, уже это готовый вариант, я уже не знаю, что придумать, чтобы никаких звуков не издавал. Ну, я думаю, это вообще идеально. То есть, я по всему контуру сделал абсорбер, то есть, это очень лютый материал, антискрип, это просто нервно курит в сторонке. Если вы хотите брать антискрип, то я вам не рекомендую, это такой бред вообще, на самом деле, он ватный вообще материал. Абсорбер берете лист, вам вот так хватит, он не такой дорогой, но реально. Он очень крутой материал. То есть, смотрите, видите, я везде сделал, абсолютно везде, чтобы... То есть, ну не должны никаких звуков быть, ну не должно. А, вот здесь еще, наверное, да, надо сделать, да. Сейчас еще вот здесь сделаем. Так, ну что, вот конечный результат, что могу сказать. В принципе, получилось неплохо. Прям жирными кусками сделал, жирными. Видите, что если даже там чуть будет видно сзади, хотя тут темно максимально, ничего не видно, но даже... Ну, будет симпатично, даже если немножко абсорбер будет выделяться. Видно, что доработка, все дела. В общем, я считаю, вот этот пластмасс не должен вообще никаких звуков больше в этой жизни издавать. Никаких. И я еще раз могу вам сказать, то, что приору я делал как бы не в стоке. Ну, как внешне она будет в стоке, как сейчас она выглядит. Возможно, что-то... Нет, хотя... По поводу фар, я думаю, пацаны и девчонки, серьезно, думаю, по поводу, как у Феди, помните, я вам показывал, делал обзор, AMG точнее. Типа у меня тут AMG, и там будет AMG. Не знаю, задние точно я не буду стопори менять. Вот напишите в комментарии, реально. Я хочу линзы поставить себе, то есть реснички, чтобы были AMG. И не знаю, будет очень злобно смотреться. Притонированно. Я думаю об этом, серьезно. Пока что внешка, в принципе, готова. Конечно же, воздух, там колеса и тому подобное. Пока что как-то так. Но я вам могу сказать, что внутри я не делаю полный сток. То есть внутри будут конкретные доработки. Все это постепенно. Доработки остались у меня, знаете, такие недешевые. Я это вам говорил уже 1000 раз. И по коробке будут. И по двигателю тоже немножко. Хотя она едет очень достойно едет. Но чисто по кайфу сделаю. Хочу сделать, то есть доработку там некую. Это все в дальнейшем вам также покажу, расскажу, и дай бог. Дальше, по поводу пластика, я добиваюсь того, чтобы у меня в салоне была максимальная тишина. Максимально. То есть, я не люблю сверчков и тому подобное. Сейчас, я считаю, даже, да, у нас дорог нету вообще, я в Кемерово заезжаю, даже без доработок, можно на приоре без доработок ехать в Кемерово, потому что там дороги хорошие. Ну, и то там, знаете, там поскрипывают что-то и тому подобное. У меня даже в деревне ничего не скрипит вообще, хотя у нас дорог нет. То есть, если даже пластик дубовый, беспонтовый, да, ничего страшного, как бы по сути его можно также сделать, ну, нужно приложить усилия, не вопрос вообще, то есть, типа таких, тут даже выглядит симпатично, согласитесь, то есть, абсорбер накидал, и по поводу абсорбера, вот, некоторые берут антискрип и тому подобное, это такая вата вообще, вы берете вот такой лист один, просто один лист, я не помню, сколько он стоит, рублей 700, что ли,
Вам его хватит всю машину закатать, ну, типа антискрипом, если вы хотите, то есть я вот так сейчас одну сторону сделал и вторую сторону также антискрипом сейчас сделал. Нет смысла показывать, как бы одну показал вам, чтобы было более понятно, да, что и как, имели представление, если вы хотите сделать, если вам накаляет тоже, как и меня, вот эти вот всякие скрипы и тому подобное. Все постепенно, все потихонечку, Москва не сразу строилась, это не вопрос вообще, поэтому, ну, блин, классно получилось, мне прям реально самому нравится, да? Ну, вообще, ну, самолет, прям вообще классненько. Посмотрим, главное, чтобы это все работало, но я надеюсь, это будет работать. Я закреплю и уже не буду снимать потолок, надеюсь, в ближайшее время вообще. Вот, один моментик. Так, сейчас второй буду делать, не буду вам показывать. Да, ой-ой-ой, ну что-то. Оттаяла прям такая, прям кайфует, сидит, лежит. Здесь потолок, да, мы видим. Вот такую дырочку мы здесь видим, еще подровняем, конечно же. Ну, хотя, что подравнивать, тут будет плафон, даже видно не будет. Вот. По поводу звездного неба, вот это будет, надо будет сейчас перемещать. Также у меня здесь все идеально горит, все ярко, все хорошо. Но вот здесь у меня некий туман. Опять же, почему? Потому что у меня здесь ткань отошла немножко, видите? То есть, это уже сам потолок такой, потому что я его 300 раз вот так вытаскиваю, это, знаете, не есть хорошо. В седане, в хэтчбеке хорошо, через багажник, а в седане очень как бы трудоемко вытаскивать его. Вот, поэтому я, наверное, не буду заморачиваться. Как бы это же небо звездное, согласитесь. То есть у меня 1200 нитей, некоторые там 300 нитей делают, это ни о чем. Тут полоска, тут, знаете, так себе. А у меня прям реально на весь потолок. И думаю, пускай здесь будет туман. Он как бы светит, да? Светит, но не так ярко, как бы, да, ну, это незначительно, я считаю, ну, что тут мы сейчас будем потеть опять до ночи, мы сейчас вот это просто переместим и начнем уже плафон, как бы, устанавливать, а плафон, насколько я знаю, он крепится именно к этому ребру жесткости, и за счет этого у меня потолок поднимется и не будет провисать, и будет очень симпатично и гармонично смотреться, вот, поэтому как-то так все это в процессе, сейчас будем перемещать. Сейчас я вторую сторону пока доделаю, Никитос тут пока вырежет, переместит. Он любит звездное небо, да, Никитос? Ты же любишь это все моментики. Я вообще, вот честно, вот этой нити, это очень трудоемко, я вам реально говорю, очень трудоемко делать. Не зря я такие большие деньги беру для того, чтобы сделать потолок, то есть полностью. Это вообще, ну, реально жесть. Вот, так что все постепенно, едем дальше, все вам рассказываю, показываю, чтобы вам было более-менее все понятненько. Здесь никаких звуков не издает, в принципе, я думаю, не нужно мне здесь это все проклеивать вот так. Хотя можно, ну хотя нет, я серьезно говорю, здесь как бы вот эти поправить надо, переклеить. Здесь очень тяжелое и как бы это, звуков никаких не знаю, потому что тут резинка прижимает, нормально все. И тут есть, видите, заводская штучка такая, но это вообще, ну что, АвтоВАЗ гений просто. Ладно, едем дальше. Так, ну что, видите, там что-то светит, сейчас я вам покажу. Тут мы уже предохранители смотрели, забабахали. В общем, смотрите, вот все горит, все четенько, то бишь, вот центральный мой плафон, ага, я выключаю, но этот, как вы видите, он горит, да? Почему он горит? Ну, потому что функция такая, походу, у него гореть. Так, фонарик сейчас включу, чтобы вам более понятно было. В общем, я как понял, на задней двери он, ну, как бы это задний плафон не действует почему-то. Не знаю, может так и должно работать. То есть, если мы сейчас закрываем дверь переднюю, вот, закрываем, закрыли дверь, и он должен сейчас погаснуть со временем. А не, Никитос, что ты слышишь? Он горит до сих пор. Ну-ка, закрой-ка задние двери открыты тоже. Значит, и на задние тоже работает, пока не закроются. Ну-ка, давай. Там тоже закрой. То есть везде двери закрыты, да, получается? Вот он, плафон горит. 15 секунд, говорит. Сидел, считал, что ли, здесь? Так, что? Ну, оба. Все, потух. Видите ли, в чем? То есть, если я открою сейчас дверь, он сразу, короче, почему-то горит. Я думал, что, видите, здесь такая функция есть, то есть при открытой двери, когда двери открыты, этот горит плафон передний. Я думал, он как бы взаимосвязан будет, но почему-то так не работает. Я не знаю, как на люксах, может так и есть, может что-то неправильно подключили, но я думаю правильно. Суть подключения в чем? В общем, здесь плюс, минус и есть еще один провод, минус непостоянный. Также здесь, то есть вот она коса идет, которая, ну, стандартная, идет к этому плафону. Вот, здесь мы также нашли плюс-минус, то есть соединяем, и здесь вот такая
пляска получается. То есть вот этот провод идет, и также плюс к плюсу, минус к минусу, минус к минусу, они постоянные. Ну, понимаете, да? Здесь как бы особо показывать, рассказывать-то нечего. Это находите, я не знаю, какие у вас цвета будут. У меня, видите, тут фишка просто самодельная, потому что я заказал, кстати говоря, плафон без фишки вот этой. То есть без этой фишки. А эта фишка, кстати говоря, не дешевая. То есть, если вы будете заказывать плафон, обязательно эту фишку заказывайте. Обязательно. Вы не найдете в городе у себя, а тем более у меня в деревне ее нет. И, то есть, я к Витьку ездил, он мне вот такой сделал. Вот. Переделали тут маленько. Здесь все в стоке, как бы, я не знаю. Ну, получается как-то так. Что могу сказать? Сейчас, видите, мой потолок. Ой-ой-ой, какой-то симпатичный. Вот, сейчас, в принципе, все затаскиваем обратно, в обратном направлении. Плафон, кстати говоря, сейчас вам покажу. Плафон у нас высох. Выглядит он вот так сейчас. Ну, более чем достойно, я считаю. Вот, потолок закидываем. Дальше, что? Дальше плафончик. На плафончик там есть отверстие, то есть на этом. Сейчас. Вот здесь вот они, это отверстие, насколько я понимаю, вот он сюда будет крепиться, к этой. Вот, собственно, как будем затаскивать потолок, это вообще, я не знаю, как назвать, это очень так себе не буду это снимать. И, заднюю вам покажу сейчас. Ну, тут немножко, наверное, подрежу, или не буду, ну, тут, наверное, подрежу все-таки, чтобы симпатичнее все это было. Так, еще смотрите, в чем у меня тут беда. Вот. В общем, вот эти отверстия, еще раз покажу. В общем, вот они отверстия, раз. Ну, короче, вот эти, по-моему, вот сюда должны прикручиваться, может сюда. Но они одинаковые все, ну точно куда-то сюда. Еще такая беда, что вот она, вот это герметон очень лютый вообще на самом деле. Но, то есть я виброизоляцию сюда кидал, да, и сверху я сэкономил и купил, короче, шумоизоляцию дешевую, и она отклеивается, прикиньте. Вот в чем суть. Вот она, шумоизоляция, вот она, видите? Она дешевая, беспонтовая. То есть я только на крышу это приклеил, на остальных местах у меня хорошая, достойная шумоизоляция от шумов. И герметон такой же. И поэтому я сейчас, наверное, двухсторонний скотч сделаю и сюда прибабахаю, чтобы она держалась. Но это вообще не камильфо, согласитесь. Вот, это печальненько. Вот никогда и не экономьте, никогда. У меня дома есть, я бы его убрал, но уже видите, тут герметон. Герметон, видите, как держится? Просто изи катка. А этот отклеивается. Вот такой вот. Ну, у меня, видите, какая тут это... видите, какой тут бутерброд, по сути. Тут виброизоляция, потом шумоизоляция. Ну, беспонтовая, конечно же. Надо было другую, ну ладно. И герметон, то есть вообще офигенно. Сейчас, короче, искать будем этот... Скажите мне, как называется? Саморез или что-нибудь такое, чтобы сюда воткнуть чего-нибудь. Главное, крышу не проткнуть, не длинный. Так, в общем, вот такой подобрал. Саморез, так скажем. Ну, как бы нормально заходит. Если еще шайбочку подложим. Главное, крышу, чтобы это, дырку в крыше не сделать. Но он маленький, в принципе, нормально. Самое то, еще шайбочку или пильнем его. Вот они два. Собственно, я думаю, будут держать. Фу, ну что, все мы сделали, не было смысла показывать, потому что это реально неудобно, там с камерой что-то лазить, когда этот потолок крепить. Ну там ничего особенного, говорю, на канале у меня есть, как я снимал, прям более подробно показываю. Так, сейчас я вам покажу, в общем, что там внутри поменялось и тому подобное. Сделаем выводы, что мы сегодня сделали и сколько я вообще потратил на эти все моменты. В принципе, вроде мелочь. Вроде все по мелочи взял, там коврики, да, плафон вот этот. И просто, не знаю, просто реально вот так денежки отлетают, вроде мелочи, ну все равно. В общем, реально, вот сейчас она так выглядит, ну, внешне ничего не изменилось, конечно же, но внутри, я считаю, что очень изменилось и стало намного комфортнее. Допустим, давайте вот просто берем, садимся, да, открываем дверь, бах, ай-яй-яй. Я, конечно, тут все натер уже и тому подобное. Вот, в общем, коврики, да, смотрим коврики, а, как вам? Ну, я думаю, залетает, это резина, это классно вообще, нормально, я считаю. Так, садимся, даже ботинок своих этих суперботок не хочу сюда садиться, ну, покажу вам все-таки. Так, сели, ага, все горит у нас, здесь плафон, здесь плафончик, да, у нас, оп, хоп, хоп, все, диодный, все четко. Дальше, задний. Во-первых, я не знаю, как со светом, тут свет, конечно, плохой, но все черненьким, он горит, когда двери открыты, то есть, я сейчас закрою дверь, я вам показываю, уже буквально 15 секунд, он тухнет. То есть нормальная тема, освещает. Тут света не хватало, на самом деле, очень даже. Вот. Также, когда он закрыт, ну, двери закрыты, я нажимаю сюда, и также тут подсветка есть. Потолок, самое главное, потолок поднялся. То есть, чего я добивался, это чтобы потолок поднялся. Все, он прям напрочь, идеально. То есть, я беру, давайте, закрываю дверь. Темнота, руль пониже, конечно же. Ой.
Руль пониже, сидишь, ну что это? Просто берешь, когда вот такое движение делаешь, бах! Ой-ой-ой, ой-ой-ой, подсветочка ног просто держал. Вверху, ай-яй-яй, все подтянуто, знаете, как спортсмен такой подтянутый. Тут все горит, все, ну почему, ну что, ну тут нац держал. Свет есть, как бы по сути, а? Ага, потух. Вот, видите, он потух, все. Ну почему-то такая подсветка тут есть, кстати говоря. Это, кстати говоря, не подсветка у меня, а от звездного неба мы не стали переносить, но пускай он горит. В принципе, прикольно, я бы сказал. То есть вот эта сама штука там как бы видна, и из-за этого он как бы горит. Ну ничего страшного, я думаю, так даже неплохо получилось. Вот, тут не стали заморачиваться, видите, я вот так делаю, и появляются звезды. Они как бы видны, но не так. Как бы пускай будет туман, я думаю, очень даже неплохо все это выглядит. Но, а так, кайфово. Я считаю, очень даже кайфово. Я считаю, что, ну, я надеюсь, что у вас там со светом все хорошо. Точнее, не у вас со светом, а у меня все хорошо со светом. И вам видно там, что, какие тут движения происходят. Вот, заднюю, кстати говоря, заднюю подсветку мы сделали, вот она. То есть сзади вот так вот все сейчас. То есть, ну, неплохо, да? Я думаю, неплохо, симпатично. То есть я люблю все эти мелочи, знаете, вроде... И знаете, вроде... Так, тихо. И знаете, вроде как мелочи, но мы как бы с обеда начали. А время уже... Сколько время-то вообще? Короче, время поздно. О, как вам такое? То есть я хотел на улице все подснять, но не то. Там, во-первых, холодно. Во-вторых, темно. А в-третьих, у нас уголь и дрова закончились. Печка отъехала, надо убегать. Бу-бу-бу, быстрее. Так, все. Вот этот момент. Давайте еще раз покажу вам. Тут что, как тут? Ну, хотя что вам показывать? Вот, видите, горит. А, кстати, его задняя дверь тоже реагирует. А, нет. Что-то не знаю. Ну, вот потух, короче. Ну, прикольно, классно. И к тому же сейчас... Так, свет включу. К тому же, вот, смотрите, что сделал. Тут протереть, кстати, надо, забыл. Вот тут убрал, в принципе, нормально, я считаю. Не дай бог, она будет какие-то звуки издавать. Я все уже сделал для того, чтобы она просто тут сидела и молчала. Вот, серьезно. Не дай боже. Сейчас вот тут забыл протереть. Эти стойки протер, а тут я забыл. Вот, как бы, вот эти овалы тоже с ними вопрос надо будет решить. Все это мы решим, все будет у нас красивенько и грамотно. Сейчас вот этот момент сделаем. Так, дальше. Что хотел вам сказать? Оба, тихо, телефон нет. Шлепс. Как в багажнике, что у меня, какие движения, в принципе, я вам могу показать. Так, вот, смотрите, тут все аккуратненько, все убрался, это пакетик домой полетит. Вот они, кстати говоря, упакованные уже мои ковры 3D, если что. Кому нужно, еще раз говорю, пишите, договоримся, как бы подешевле отдам. Я их брал, короче, за 3500, вот, ну, подешевле отдам. И эти ковры, по-моему, я давал 3 за них, 3, плафон, там что-то 1,5 вышел, плафон, кстати говоря, с этим, плафон. И фишка, кстати, рублей 200 стоит, поэтому не забывайте по поводу фишки. В любом случае берите ее, потому что в магазине вы не найдете. Вот, что еще? Ну, вот такие вот движения гаражные, так скажем. Ну, по кайфу, реально, по кайфу. Что-то он там завестись не может. Не запускается автомобиль. Че ты? Ты че? Да, отъехала маленько. Чем толкать будем. Ну вот, короче, как-то так, что я могу сказать. И еще я сейчас сразу в кадры, наверное, ставлю вам. Многие задавались вопросами, что за резины и тому подобное. Вот сейчас я был в Кемерово, я там заснял... Ты что, заходишь или что? Давай. Я понял уже. Я когда был в Кемерово, я заморачивался по поводу, потому что я на лете туда приехал, а там уже наступила зима, получается. Я как бы заснял кадры и вам покажу заодно, что, зря снимал, что ли, так что это, ловите. Так, ну что, друзья, я прямиком с предыдущего выпуска, кто не видел, я полировал машину, очень качественно, очень круто. Вот, можете еще раз посмотреть на нее, кто не видел, вы смотрите, как она сверкает. И вот еще раз, давайте кайфанем с этого момента, пока я на улице не выехал, там грязь, не грязь. Ой-ой-ой, ну гляньте на нее, ну это, я не знаю, ну это очень сочно это все выглядит. Как новый автомобиль, ну точнее новый даже не так выглядит, я уже говорил. Это обновленная версия какая-то, Пантерас. Ладно, я тут ее, наверное, оставляю, пускай она тут живет, кайфует, блестит. Так, дело в чем? Я хочу вам сейчас с вами поделиться. Во-первых,
Я приехал в Кемерово на летней резине. Во-вторых, так как у меня был плохой развал, у меня здесь резину вообще все съело. Ну, как бы здесь еще вроде более-менее, то видно, да, что лысина. А вот с этой стороны, я вам говорю, там вообще тушите свет. Смотрите. Ну, вообще ее нет. Вот эта вот часть съела конкретно. То есть, так как уже ноябрь, уже снег как бы идет, я вышел на улицу с Кемерово, я был в шоке. Я думал, как я поеду назад в тайгу? Ну, вот каким образом я поеду? Мне страшно, реально, мне страшно на такой резине ехать. Если перекинуть ее это назад, но это тоже надо ехать 10 км в час. Я считаю, это не нужно рисковать. В общем, когда мы полировали машину, у меня и так голова такая была, потому что мы снимали, и Андрюхе помогал полироваться и тому подобное. Но еще стоял вопрос мне, как мне резину мою зимнюю с тайги в Кемерово, чтобы передали. То есть у меня есть там в тайге группы, 2 группы, короче, я там пишу, пацаны, кто поедет с тайги в Кемерово завтра, срочно надо, ну реально очень срочно. Мне один паренек пишет, я ему сразу бомблю, говорю, там, Леха, спасибо тебе большое, не знаю, смотришь меня или нет. Говорю, Лех, пожалуйста, можешь забрать мою резину и привезти в Кемерово, потому что я с Кемерово тогда вообще не уеду. Он говорит, Сань, да не вопрос, заберу. Я звоню другому пацанчику, товарищу, Максу, тебе тоже большое спасибо. Я говорю, Макс, я живу на 5 этаже, я говорю, Макс, пожалуйста, можешь залететь на 5 этаж, спустить колеса вниз, подъедет пацанчик, ты загрузишь и все. Он говорит, Сань, не вопрос, смогу. Вот. Я радостный, я выдохнул, говорю, все четенько тогда. Но, есть одно но. У меня там 5 штук резины получается, 5 пар. Короче, 5 резины. И одна из них у меня вылезла грыжа, то есть я новую купил. Я не понимаю, как отличить вообще, где есть грыжа или нет. Когда ее надуешь, то понятно, там видно будет, да, что грыжа. А так вообще я не понимал, как определить. Я говорю, Макс, короче, давай 5 колес этих закидываю к нему, и я там уже на СТО разберусь. Он говорит, не вопрос, Сань, не вопрос. Короче, мне 5 штук привезли. Вот. Так как я у Андрюхи сейчас, я сейчас вместе с вами прям быстренько. И, кстати, снег-то растаял, смотрите. Ну, реально, тут вчера сугробы были. Кто предыдущий выпуск включите, и тут вообще жесть была. Сейчас солнышко что-то прям... Ну, по Кемерово можно двигаться, как бы, не вопрос. Но вот сейчас паренек, даже сейчас, вот время, вот вроде солнышко, приехал с тайги, у нас, говорит, в тайге сугробы, во-первых, лежат, во-вторых, на трассе опасно, все равно. Я вечером поеду сегодня, потому что нам еще доделывать там надо будет. Вот, ну, потому что я с того выпуска все снимаю, короче, ладно, не забивайте голову. Я вечером поеду, и как бы, ну, опасненько, да. И, собственно, вот она, моя резина лежит. 1, 2, 3, 4, 5 штук. Вот это новая абсолютно. Вот она, видите? Я вот наперед ее кину. Это Saiun 185 на 55. То есть я люблю этот профиль. И непонятно, как тут отличить. Алло. Не понимаю, где тут грыжа, короче. Я на кочку наехал, тоже вот снег уже растаял, уехал, на кочку наехал. Вот. Поэтому мы сейчас это все загружаем в детейлинг, в крафт детейлинг, кстати говоря. Очень лютый детейлинг Кемерово. Я уже миллион раз это повторял. И, как вы видите, подтверждаю эти свои слова, потому что, ну, это вообще, я не могу с нее. Я обалдею с нее, ребята, просто ай-яй-яй. Вот, поэтому сейчас я вот эти все моментики закидываю сюда. И есть еще немаловажный момент, который меня настораживает. Я через пацанов сейчас знакомых буду решать вопрос. Короче, в Кемерово 500 000 населения, да? И тут вообще все СТОшки заняты. То есть все переобуваются, все абсолютно. Как мне сегодня переобуться? Надо будет лазейки какие-то искать. То есть моментик, да? Ну, я думаю, найду сейчас, буду всем обзванивать. Короче, замороки. Просто. О, резинка. Бац. Да, сейчас будем еще обзванивать, сейчас тут еще надо доделать. Короче, вообще очень много заморочек. Чтобы вы понимали, я в Кемерово 3 дня. И за эти 3 дня я, можно сказать, снял 3 выпуска почти. У меня башка вот такая, реально, очень устал, прям максимально. А мне отдохнуть хочу. Ну, от души, потому что делаю. Если бы я как тяп-ляп делал бы, я бы и не снимал бы. Ну, как бы снял бы, даже не напрягаясь. А тут я как бы стараюсь как-никак. Чтобы вам было все понятно и интересно. Да и мне это по кайфу, на самом деле. Если устаешь, я считаю, значит, делаешь все правильно. По жизни, если трудно, то идешь в правильном направлении. Правильно же?
Ну, вот. Я думаю, идем в правильном направлении. Ай-яй-яй. Еще 2 надо, ё-моё. Оп. Тёп. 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 Шлеп. Оба. Хоба, косяк. Одного шипа нету. Хоть бы вот тут грыжа была, а. А куда мне вот это девать, кстати, потом? На клумбу? В общем, это... Как бы отъездил это Сайоновское 1 сезон. Очень даже доволен. Профиль более чем мне нравится. Вот, смотрите, 185 на 55 R15. Как бы бюджетный вариант, но в наше время уже не бюджетный. 4700 один баллон. Я брал за 3200 первый раз, когда еще до всех этих движух. 4700 сейчас, да, ну как бы подорожал. Хотя это Китай, как бы. Вот. И, кстати говоря, у меня здесь тоже Китай стоит. Вот, надо будет на следующее лето передние по-любому надо будет менять, в любом случае. И я хотел, кстати, эту резину, вот, я же, кстати говоря, хотел диски выпрямить, а потом одеть зимнюю резину. Но так как я нахожусь в Кемерово, тут нет кто хорошо выпрямляет, я в Анжирке мужика нашел, поэтому, наверное, на следующий сезон я буду выпрямлять колеса, поэтому пока так, наверное, поставлю. Тут как бы, видите, небольшой есть. Вот главное вот тут как бы много, ну как такое прям, видите, прям хорошо, прям так залетел я. Вот, поэтому, конечно, когда 2 комплекта колес, это хорошо. Были бы у меня на лето 17-е колеса, а вот это, короче, на зиме бы было. Вообще классно бы было у нас. Вот, поэтому еще раз говорю, вот еще, я это говорю, личная моя рекомендация, кто хочет полирнуться, привести машину в порядок, вот, читайте, видите. Крафт детейлинг. Вот сюда вам надо. Сейчас, наверное, ребята уже, когда я снимаю в начале ноября, сейчас ребята будут переезжать в другое здание, большое, там автомойка своя будет, 140 квадратов, поэтому обязательно залетайте и ухаживайте своим автомобилем, чтобы у вас всегда блестел и радовал ваш глаз. Вот, такие дела. Ну, в общем, все. Вот такая вот у меня история получилась с данной резиной. Как бы заморочил, всегда какие-то моменты появляются. Что такое? Пылесосы, на. Вот такие моментики у нас получаются. Ну, дальше больше что могу сказать. Да, речи нет. Если мы сейчас откроем дверь, то увидим все хорошо, как бы вроде бы как нормально. Руль. Либо его перешивать, я взял значок, либо я буду перешивать его, наверное. Как бы пока что. Как бы, наверное, нормально будет, да, если полностью перешить его. Либо все же надо будет денежку копить и брать уже, сами знаете, какой руль. Не знаю, если перешьем, я просто не хочу без подушки брать. Этот момент потом мы с вами обсудим еще. Просто реально не хочу без подушки брать. Хочу, чтобы подушка была. Потому что там, если с подушкой брать новый руль, то там вообще цена облачная. Поэтому не знаю. Пока, может, этот перешьем. Поэтому, что могу вам сказать? Все по старой схеме. Подписочку на каналчик делаем, лайки заряжаем. Всем по возможности буду отвечать. Всем счастливо. Ну и всем пока.